Ребята, здравствуйте. Хотел продемонстрировать, какой автомобиль заехал к нам в работу. Вот, был удар. Вот эти штуки, это уже отрихтованное. Были изуродованы вот эти вот части. Капот, крыло китайское. Выставить сложновато, но мы справимся, я думаю. Вот. С этой стороны еще не отрихтовано. Вот такая вот, короче, красота, видите? Вот такая некрасивая красота. Вот, конечный результат покажем. Если кого-то интересуют данные услуги, можете обращаться.